Добрый день всем владельцам автомобилей Hyundai, Kia, а также всем остальным, кто смотрит это видео. Записываю данный ролик для тех, кто, опять же, владеет данным автомобилем, и тех, кто хочет его приобрести. Автомобиль Hyundai i40, двухлитровый двигатель G4NA, пробег 181 796 километров. Сейчас завел минут 10 назад. Греется. Послушайте, как работает мотор. Никаких стуков, ничего такого нет. Единственное, ролик какой-то шуршит. Но на этом как бы все. Капиталок никаких не было сделано. Пробег абсолютно родной. Будут вопросы, пишите. На этом все, пока.